Свобода дій, «Рух уперед», драйв, самореалізація та креативне мислення це тільки початок переліку того, що характеризує сучасну молодь. Рубрика Молодіжний арт присвячена саме цій темі. Дивіться цікаву відеороботу Мейден Харків дуже талановитими молодими авторами. Поскольку мир, так сказать, не устроен, мир неблагополучен, и именно поэтому существует, так сказать, искусство. Очевидно, если бы мир был прекрасен и гармоничен, никакого бы искусства бы не нужно было. Человек бы не искал гармонии. Мы спим в колыбели... Огромного дерева Вокруг ревут ветра завения Сверкают звезды и летят планеты. Дорогие покупатели, только с 12 по 25 июля для вас действуют специальные цены. Время платить меньше. Внимание, внимание! Внимание! А ледяй! Ледяй! А только Спасибо. Ефремов, выдающийся личность, знакомиться с его произведением необходимо хотя бы только потому, что это Ефремов. Потому что он уникален, потому что он ведет так, как никто. Я, например, Ефремова тогда читал, я не думал, что это фантастика. Он настолько глубочайший психолог, настолько глубочайший биолог, но даже поражаешься его а кругозор, начинаешь как-то думать вместе с ним об одном и том же, и он ведет за собой. Вообще, зачем человек живет? В чем смысл человеческого существования? Использовать наше пребывание здесь, на земле, для того, чтобы духовно возвыситься. Это означает, что искусство должно наш, наше служить так сказать, для этого, служить для того, чтобы помочь людям духовно измениться, вырасти. карту Радуга Скидок или распечатывайте купоны на скидки прямо сейчас на сайте Радуга Скидок и всегда получаете только то, что хотите. Я вспоминаю, как был когда-то птицей. Спешу на голоса в тени деревьев, где меж листвой лучи играют солнце, где дует разноцветный ветер.